защиту наиболее уязвимых слоев населения. Лечение, выплаты стипендий защитникам сегодня. Дети войны. Около 34 тысяч пенсионных... Мы в кануне этого дня знаем реформу помещений ветеранских организаций. Больше 93 тысяч. 000... Люди по получат конкретную помощь. Я сегодня проанализировал вместе с руководством городского совета выполнение программы содействия по выделению финансовой поддержки людям, которые в этом нуждаются через депутатский корпус, он тоже выполняется где-то на 80%. Правда, разное есть там, есть там и меньше, но в основном, если в среднем сказать, то практически на 80%. Я думаю, что к концу года мы сделаем все для того, чтобы эта помощь была оказана. Но в целом хочется пожелать всем здоровья, крепкого. Хочется, чтобы надежды, которые есть в семьях, где живут пожилые люди, чтобы они сбылись, чтобы молодежь внимательно и с душой относилась к тем, кто их воспитал, вырастил, родил. Поэтому всех с праздником, дай Бог здоровья, счастья и благополучия.